Дорогие друзья, здравствуйте! Мы начинаем нашу пресс-конференцию, и я вас всех приветствую и прошу, чтобы вы перевели свои мобильные телефоны в режим без звука, и благодарю вас за это. Наша пресс-конференция происходит в канун Международного дня толерантности, который отмечается с 1995 года. 16 ноября по решению ЮНЕСКО. Именно в этот день была принята декларация о принципах толерантности, и именно об этом мы будем говорить сегодня. Так как 1 ноября стартовал проект «Толерантность» на уроках истории Украины, который, еще раз повторю, делает, осуществляет благотворительный фонд «Паршеверосня» при поддержке Международного фонда витрочения. Проект будет продолжаться ровно год. Почему в нашем проекте оказались рядом толерантность и уроки истории Украины? Почему мы их увязали и поставили там вот, и сделали такой проект? Некоторые исторические события достаточно трудны для преподавания в школе. Учитель истории берет на себя смелость самостоятельно подать и обосновать эти события для учеников. И в зависимости от того, как он это делает, ученик не только узнает фактаж, но и формирует собственное отношение и к этому событию, и к миру. Как правило, в школьном курсе истории Украины изучается одна версия события. Именно эта версия подается в государственных учебниках истории Украины. Если эта версия оказывается подана в устах учителя авторитарно или односторонне, что не, которая версия, которая не подлежит сомнению, то вот именно такую подачу мы называем нетолерантной. Почему? Создаются э, ученики, когда э, изучают историю Украины. А это предмет социальный, один из предметов, который имеет в первую очередь ярко выраженное социальное значение, да. И когда ученики слушают э, эти, я я бы их назвала однолинейные версии событий то создается э, формируется парадигма вот так знаете я жесткие конструкций это хорошо это плохо это правильно это неправильно это белые это красные мир становится дуальным черно-белым жестким и э, ты четко должен выбрать какую-то сторону и в этом дуальном мире нет никаких оттенков и нет никакого промежуточного варианта для, для тебя. Поэтому именно преподавание истории Украины в школах должна, имеет сильный воспитательный, огромное воспитательное значение. Потому что разные трактовки событий дают возможность понять ученику, что и он имеет право на собственное мнение, что у него может быть свое видение происходящего, а учитель уважает то, что он думает по этому поводу, и признает право за ним. А это значит, что и ученики понимают, что у одноклассников может быть тоже другое мнение. И таким образом толерантность именно в курсе. Истории Украины в школьном курсе раскрывается в практической плоскости через принятие детьми разнообразия мира, разного, отличного от своего мнения, других обычаев, верований, понимание, что все люди разные, и э, очень важна искренность, дружелюбность. Умение общаться.